Раграфикович, Тейнс, Святого Миколая традиционно ассоциируется в нами всех Что у вас не для вас благодейность? Благодейность? У стан души. Я от этого получаю удовольствие. И это делаю очень давно. 91-го года. Так что, дело, дело и буду делать. Какие месяцы ведут это благодейность в своем жизни? Один из первых. Это факт. И всегда начиная с 1991 -го года детские дома на Можайке, и потом Красные Кресты, потом детские дома, и так пошла и поехала. И до сегодняшнего дня, ну правда, в сегодняшние дни я уже меньше делаю детские дома, больше делаю конкретно людям. Какие ваши остальные проекты в Остальные проекты было. Ну, месяц, еженедельная, каждое воскресенье люди едут в церковь. В золотоношу. Хоть Черкас оказывается рядом, но 80% реально там не были. И очень люди довольны. Троллейбусный парк отправив через 50-летию их организации. для автобуса Две недели назад в воскресенье они поехали. В этот воскресенье поедут дети э, Чигирин, один автобус. Это 28 и 32 школа, 75 человек. Э, воскресенье поедет опять церковь. 75 человек. 72 человека. Ну, подарки. Э, Областное управление УВД детям в честь праздника. 300 подарков передал уже вчера. 300 подарков ждет 25 числа. Палац дружбы юго Западе всех первоклассников юго Западского района 27-28-32 школы. Все первоклассники подали, получат подарунки. И концерты. Я знаю, что вы помогали краевому казачеству. Краевому казачеству вчера тоже э, дав подарунки. Они вчера вечером выехали в Мариуполь, второй интернат. Это Чепелуха сказал, что именно там и привезли фотографии. Ну, я что-то забываю, но очень богато. Сделано, делаю и буду делать. Как на вашу думку, почему благоденность не такое поширенное явище среди, ну, взагалі? Ну, как явище в это самое? Сегодня большинство просто раз взяли камеры ваши и оба-на. Занесли ерунду, да, расширенную информацию дали всем. И все, это под выборы, после выборы, кто хочет должность попасть, показать, что какие хорошие. А потом можем спорить, что затихнет все. И тишина, как в том фильме. И тишина, потому что это вся показуха сейчас и да. Торги располкомые. Мы сегодня увидим очень богато мелких, древних таких поступок. Ну, все равно хорошо, молодцы делают. А потом и тишина будет. А я как дело буду делать? Ну, курсы, с нагодой Да. Куристуюсь с нагодой. День Святого Миколая, чудотворца. Хотелось бы, чтобы наш чудотворец для Украины реально сделал чудо. Народ многостадальный, и хватит для этого народа горя. Достаточно. Вот это чудо, есть для Украины Дело, что люди могли спокойно стать, спокойно идти на работу, дети проснулись мирно, что это все было в жизни что наконец-то покой пришел в Украине и людей успокоилось все, стабилизировалось все в Украине. Очень хочется, чтобы Украина жила лучше.